أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. О вы те, которые уверовали! Указать ли мне вам на сделку, которая спасет вас от кары мучительной? То, что вы веруете в Аллаха и посланника Его, и усердствуете на пути Аллаха имуществами вашими и душами вашими, это лучшее для вас, если вы знаете. Он простит вам грехи ваши и введет вас в сады, внизу которых текут ручьи, и в жилища благие в садах вечности. Это и есть великий успех. Хазрат обетованный Мессия мир ему в одном месте изрек: «Я был ниспослан по стопам Мессии Моисея мир ему, и подобно тому, как Хазрат Иисус мир ему учил поступать с прощением и милосердием, я ниспослан в качестве Мессии Мухаммада мир ему и благословения Аллаха с исламским учением милосердия, прощения, примирения и мира и для завершения религиозных войн». И эта эпоха является эпохой распространения учения Священного Корана, а не эпохой джихада с мечом. Однако это является эпохой распространения учения ислама посредством джихада пером и проповедования, и для продолжения этого джихада необходимы пожертвования имуществом, временем, честью и жизнью, как это было необходимо в начальный период ислама. В настоящую эпоху в мире предпринимаются большие усилия ради завоевания экономического превосходства
и мир словно забыл религию и полностью погрузился в материальное. И мир пытается приложить все свои усилия к тому, чтобы добиться превосходства в своей торговле и в мирском комфорте. В такой ситуации пожертвование ради распространения религии является средством обретения приближения к Богу, и они и являются успешной торговлей, как сам Всевышний Аллах изрекает об этом в аятах, которые я прочитал выше. В эпоху Хазрата Обетованного Мессии мир ему, джихад, проявление усердия ради религии, посредством имущества имеет большое значение, и благодаря этому зарождается дух жертвенности своей жизнью, а также обретается довольство и приближение Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах в Священном Коране жертвованием. जो मैंने तिलावत की है, बस ये ज़माना जो मसीह मौत का ज़माना है, इस ज़माने में ख़ास तौर पर माली जिहाद एक अहम काम है, और इससे फिर नफ्स की कुर्बानी की भी तहरीस पैदा होती है, और अल्लाह ताला की रज़ा और कुर्ब भी हासिल होता है। В одном месте он изрекает: ताला ने माली कुर्बानी की तरफ कुरान करीम में कई जगह तवज्जो दिलाई है। एक जगह फरमाया कि वमा अलकुम «И что с вами, что не расходуете вы на пути Аллаха?» और तुम्हें क्या हो गया है Всевышний Аллах сообщает, что все исходит от Него, и Он одаривает вас, и затем Он повелевает вам жертвовать на Его пути, чтобы наградить вас. वो तुम्हें देता है, और फिर तुम्हें Если есть вера и убежденность в Аллахе, то это требует от нас того, чтобы мы совершали пожертвования на Его пути. बस अगर ईमान है, अगर अल्लाह ताला पर यकीन है, तो फिर इसका तकादा यही है। Еще в одном месте Всевышний Аллах, предостерегая, изрекает: फिर एक जगह तंबीह फरमाते हुए अल्लाह ताला फरमाता है कि वअनफिकू फी सबीलिल्लाह वला तुल्कू बिअयदीकुम इला «И расходуйте на пути Аллаха, и не ввергайте себя своими руками в погибель». में खर्च करो और अपने हाथों से अपने आप को हलाकत में न डालो। बस अल्लाह Одним словом, те, кто не расходует на пути Аллаха из своего имущества, подвергают сами себя гибели. В настоящую эпоху финансовый джихад становится джихадом души, то есть человек ради распространения религии оставляет многие свои желания и совершает пожертвования. Это и есть джихад души, и благодаря этому человек притягивает к себе многие милости Всевышнего Аллаха и также делает свое потомство наследником этих безграничных милостей. उसे और उसकी नस्ल को बेशुमार Всевышний Аллах никогда не остается в долгу. Всевышний Аллах сообщает о такой торговле, которая приносит пользу и в этом мире, и в будущем, и спасает от наказания. Что касается мирской торговли, то она приносит пользу только в этом мире. А торговля с Богом делает наследником наград и в этом мире, и в мире будущем. दुनियावी फायदों के लिए हैं, लेकिन अल्लाह ताला से की Как я уже сказал, Всевышний Аллах никогда не остается в долгу. Он многократно возвращает за пожертвования, совершаемые с добрым намерением. जैसे कि मैंने कहा अल्लाह ताला किसी का उधार नहीं रखता। В связи с этим Всевышний Аллах в Священном Коране сообщает: की राह में की गई कुर्बानी को वो कई गुना बढ़ा कर देता है। अल्लाह ताला कुरान करीम में एक जगह फरमाता है कि वह मसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम व मसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम इब्तिग़ाअ मर्ज़ातिल्लाहि व तस्बीतुम मिन अनफुसिहिम कमसलि जन्नतिन बिरव्वतिन असाबहा वाबिलुन फ़आतत उकुलहा ज़ैफ़ैन व इन लम युसिबहा वाबिलुन फ़तल
वल्लाहु बिमा तामलूना बसीर। А пример тех, которые расходуют имущество свои, желая снискать довольство Аллаха и для укрепления душ своих, подобен примеру сада на холме. Постиг его ливень, и он принес плоды свои вдвойне. А если не постиг его ливень, то довольны ему и росы. И Аллах — то, что вы делаете, видящий. तो वो बढ़ चढ़ कर अपना फल लाए, और अगर उसे तेज बारिश ना पहुंचे तो शबनम ही बहुत है, और अल्लाह इस पर जो तुम करते हो गहरी नजर रखने वाला है। Одним словом, сегодня мусульмане Ахмади по милости Всевышнего Аллаха совершают финансовые пожертвования, понимая их важность. जो दीन की खातिर मालिक Они совершают небольшие пожертвования, подобные росе, однако Всевышний Аллах одаривает их обильными плодами, и развитие общины свидетельствует об этом. जमाती तरक्कियात इसी की गवाह है। Они являются бедными и совершают незначительные пожертвования, но Всевышний Аллах одаривает их обильными плодами. खास तौर पर गरीब अहमदी Я наблюдал, что в основном больше совершают пожертвований бедные и несостоятельные мусульмане Ахмади. अमूमन देखा Примеров пожертвований таких людей очень много, и я время от времени рассказываю об их примерах. И сегодня тоже расскажу о них, и состоятельные мусульмане Ахмади должны извлекать уроки из этих примеров и анализировать себя, каким является уровень их жертвенности. खुदा हाल अहमदियों को इस तरह तवज्जो दिलाने वाली होनी चाहिए। Когда бедный мусульманин Ахмади совершает пожертвования, он участвует в джихаде, жертвуя желаниями своей души. तो जब वो अपनी माली कुर्बानी करता है तो वो अपने नफ्स का Таких мусульман Ахмади много и в Африке, и в Пакистане, и в Индии. अफ्रीका में कुर्बानी करने वाले Они совершают пожертвования, отказывая себе в пище или вместо того, чтобы купить себе или своим детям необходимые лекарства, они отдают предпочтение внесению своих взносов и пожертвованиям. И со своей стороны Всевышний Аллах не оставляет их пожертвования без награды. खर्च करने के बजाय Более того, चंदे की अदायगी Всевышний Аллах сразу же делает их наследниками своих милостей, и это вызывает у них удивление, и их вера укрепляется еще больше. इतनी जल्दी अल्लाह ताला Одним словом, никогда в сердце ни одного слабого мусульманина Ахмади не возникает мысли о том, что Всевышний Аллах не одаривает за пожертвования, совершенные с добрыми намерениями. ये बात किसी कमज़ोर अहमदी के दिल में भी नहीं आनी चाहिए कि अल्लाह ताला नेक नियति से की गई कुर्बानी को नवाजता नहीं। अल्लाह ताला के ख़जाने लामहदूद हैं। Сокровищница Всевышнего Аллаха безгранична, и Он не нуждается в наших деньгах. हमारे चंद पैसों की ज़रूरत И Он требует от нас пожертвований для того, чтобы еще в большей степени сделать нас наследниками своих милостей. मज़ीद फजलों का वारिस बनाने Хазрат обетованный Мессия мир ему зародил в членах своей общины такой дух жертвенности, что мы видим примеры таких пожертвований, начиная с его эпохи и до сегодняшнего дня, когда члены общины отказываются от своих нужд ради того, чтобы пожертвовать на нужды общины. के अफराद जमात И это и является качеством развивающихся народов, जमाती ज़रूरियात के लिए अपनी कुर्बानियाँ पेश करते हैं। и благодаря этому Всевышний Аллах оказывает им еще большую свою милость, तरीका है और इसी से अल्लाह ताला फिर फजल में फरमाता है। и его последователи понимают смысл слов посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: के इदराक रखने वाले हैं «Защитите себя от огня хотя бы с помощью половинки финика». कि आग से बचो, खा В другом месте он изрек: खर्च करने की इस्तात «Остерегайтесь скупости, ибо прежние народы погибли из-за своей скупости». से आग से बचो। फिर आपने फरमाया Что касается сподвижников посланника Аллаха, да будет доволен ими Аллах, то они рассказали, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, призывал их к пожертвованиям,
Они ходили по базарам, работали и приносили свои заработки посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в качестве пожертвований. Таким же жертвующим Всевышний Аллах наградил истинного слугу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то есть Хазрат обетованного Мессию и Махди, мир ему. В истории Ахмадията есть много примеров таких людей, увидев которые, человек удивляется. И Хазрат обетованный Мессия, мир ему, поделился воспоминаниями об их пожертвованиях. В одном месте он изрек: «Я удивляюсь любви и искренности членов своей общины. Среди них есть люди, зарабатывающие очень мало, такие как Мия Джамалуддин, Хайруддин и Имамуддин Кашмири, которые живут недалеко от Кадияна. Все они являются 3 бедными братьями, которые, вероятно, ежедневно зарабатывают по 3-4 пейса, но они с большим чувством и регулярностью участвуют в уплате ежемесячных взносов. Я также удивляюсь искренности их друга Мия Абдуль-Азиза Патвари, который, несмотря на свой маленький заработок, в один из дней дал мне 100 рупий и сказал: «Я хочу, чтобы это было потрачено на пути Аллаха». Эти 100 рупий этот бедный человек собирал, вероятно, в течение нескольких лет, но Аллах вдохнул в него такое чувство жертвенности ради довольства Всевышнего Аллаха. Одним словом, в истории Ахмадията сохранены имена таких жертвователей. Эти люди обладали страстью обретения довольства Всевышнего Аллаха. И независимо от того, совершали ли они незначительные или большие пожертвования, их имена сохранены в истории Ахмадията в качестве помощников миссии Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Я хочу привести еще один пример одного сподвижника Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Его звали Хафиз Муинуддин Сахиб. Он был бедным человеком и инвалидом, но обладал большой страстью служения общине. По причине своей инвалидности он не работал и провел свою жизнь в нужде, и мусульмане Ахмади, считая его давним сподвижником Хазрата обетованного Мессии, мир ему, помогали ему. Однако Хафиз Сахиб, получая деньги в подарок, никогда не тратил их на себя и на свои нужды. Напротив, он все эти деньги отдавал Хазрату обетованному Мессии, мир ему, на нужды религии. И не было ни одного призыва Хазрата обетованного Мессии, мир ему, в котором бы он не участвовал. Он принимал участие в пожертвованиях, жертвуя хотя бы 1 пейсу. В то время 1 пейса была подобна 1 пенни. И это было для него, с учетом его состояния, большим пожертвованием. И иногда случалось так, что Хафиз Сахиб отказывался от своей пищи ради того, чтобы служить общине. Одним словом, они были теми людьми, которые всегда были готовы пожертвовать всем ради снискания довольства Всевышнего Аллаха. И Всевышний Аллах смотрел на их пожертвования взором любви и одарил их обильными плодами, которыми и сегодня пользуются их потомки. Одним словом, потомки этих сподвижников должны помнить о том, что если Всевышний Аллах оказывает им свою милость, то это благодаря пожертвованиям их предков. Они должны проанализировать себя, развивается ли уровень их жертвенности ради распространения миссии Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и соответствуют ли их мысли мыслям их предков. В общине и сегодня большинство бедных мусульман Ахмади совершают пожертвования высокого уровня. А что касается тех, которые имеют высокие заработки, то они должны проанализировать себя. Всевышний Аллах и Его посланник, мир ему и благословение Аллаха, ценят только те пожертвования, которые совершены с искренностью, как сказал об этом посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, однажды изрек:
Сегодня 1 дирхем опередил 100 тысяч дирхемов. Сподвижники спросили его, как это? Он ответил, у одного человека было 2 дирхема, и один из них он пожертвовал, в то время как у другого человека было очень большое богатство, и он пожертвовал из него 100 тысяч дирхемов. Кажется, что 100 тысяч дирхемов – это огромная сумма, однако по сравнению с духом жертвенности бедного, они не имеют никакого значения. जैसा कि एक मौके पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दिरहम 1 लाख दिरहम के मुकाबले में आज सबकत ले गया। सहाबा ने अर्ज़ किया कि किस तरह? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स के पास 2 दिरहम थे, उसने 1 दिरहम की कुर्बानी कर दी, और एक दूसरे शख्स के पास बेशुमार दौलत और जायदाद थी। Одним словом, Всевышний Аллах не смотрит на количество пожертвований, а смотрит на уровень страсти жертвенности. 1 लाख दिरहम बहुत बड़ी Некоторые люди говорят и пишут мне, что община собирает чанда, взносы у бедных, и они считают, что это неправильно, в то время как они сами думают неправильно. В сердцах этих людей отсутствует важность пожертвований, и у них есть свои мирские интересы, и они используют имена других ради того, чтобы удовлетворять свои мирские желания. जो लोग कहते हैं कि जमात गरीबों से चंदे लेती है, बस ऐसे भी लोग लिख देते हैं मुझे बाज़ दफ़ा, ये सही नहीं है। ये लोग Тем не менее, большинство членов общины являются теми, кто совершает пожертвования и, ставя перед собой примеры пожертвований сподвижников посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершают пожертвования независимо от того, напоминают ли им о них или нет. И они совершают пожертвования, следуя также примерам искренних сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. И таких примеров много и сегодня. खुद भी कुर्बानी करना चाहते हैं और करते हैं। И я представлю вашему вниманию эти примеры из поступивших отчетов. कुर्बानियों पर अमल करते हुए Люди совершают удивительные пожертвования. ऐसी मिसालें हैं। Искренние мусульмане Ахмади, живущие в далеких африканских странах, желают быть помощниками Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, в деле распространения ислама и победы религии. अफ्रीका के दूर दराज के ममालिक में रहने वाले Они совершают пожертвования, держа в поле своего зрения следующие наставления Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. दीन के गलबे के लिए हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के मददगार Для вас невозможно любить одновременно и имущество, и Бога. ये लोग हैं। Вы можете любить только одно. Поэтому счастлив тот человек, который любит Бога. Если кто-то из вас, полюбив Бога, расходует на его пути имущество, то я уверен, что имущество его будет благословлено более других, ибо имущество приходит не само по себе, а со соизволения Всевышнего Аллаха. कि खुदा से मोहब्बत कर Одним словом, человек, оставляющий часть своего имущества для Бога, непременно его обретет. तो मैं यकीन रख Это является наставлением Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. ज़्यादा बरकत दी जाएगी, क्योंकि माल खुद ब खुद नहीं आता, बल्कि खुदा के इरादे से आता И сегодня мы видим примеры того, что как только человек пожертвует на пути Всевышнего Аллаха, ज़रूर उसे पाएगा। Всевышний Аллах сразу же возвращает ему. ये मुसलमान साहब का इरशाद है। आज भी हम इसके नज़ारे Люди живут в одном месте и работают в одном месте, однако Всевышний Аллах благословляет имущество мусульман Ахмади и не благословляет имущество других, एक ही माहौल, и это все укрепляет веру мусульман Ахмади. लेकिन अहमदी के माल में अल्लाह ताला Как я уже сказал, сейчас я приведу несколько примеров искренних мусульман Ахмади. और ये बातें फिर उनके ईमान में इजाफे का बायस बनती हैं। जैसे मैंने कहा था कि मुखलसीन की चंद मिसालें पेश करता हूँ। В одном месте Центроафриканской республики под названием Катамбала живет один новообращенный по имени Иса Сахиб. Он сообщил, что он принес баят, обет верности 9 месяцев назад. 9 हुए हैं ईसा साहब, Он написал: मैं 9 महीने पहले बैत की थी।
В 2016 году я купил участок земли для строительства дома, но у меня не было возможности построить дом. После того, как я вступил в лоно Ахмадията, я часто слышал о важности и благословении пожертвований на пути Аллаха. И я по возможности старался участвовать в пожертвованиях на пути Всевышнего Аллаха. И я многократно слышал, что благодаря этому Всевышний Аллах создает облегчение и благословляет имущество и жизни. Однажды у меня возникла мысль, что до принятия Ахмадията я никогда не совершал пожертвований, и нас никто не призывал к этому. И затем, после принятия Ахмадията, нас призвали принять участие в совершении пожертвований в фонд Вакфи Джадид. Новообращенных обычно призывают принять участие в пожертвованиях фонда Вакфи Джадид и Тахрики Джадид. Далее он пишет: «Я пожертвовал 1500 центральноафриканских франков в фонд Вакфи Джадид, и Всевышний Аллах вознаградил меня за это следующим образом. Один из моих друзей предложил мне помочь мне в изготовлении 10 тысяч кирпичей, и мы вместе сделали это. И таким образом началось строительство моего дома, которое откладывалось в течение многих лет. И теперь мой дом уже построен, и я верю в то, что это Всевышний Аллах оказал мне свою милость, поскольку у меня не было такой возможности». В Казахстане, который является одной из бывших республик СССР, один друг по имени Даурен Сахиб рассказал: «Несколько дней назад Муалим Сахиб напомнил мне, что уровень пожертвований моей жены в фонд Вакфи Джадид очень низкий, и она находится в списке ниже всех. И если у вас есть возможность, то пожертвуйте от ее имени 5000 тенге. Я подумал, что сейчас моя жена в положении, и, возможно, ей предстоит операция, и я решил пожертвовать от ее имени 15 тысяч тенге, и я отправил 15 тысяч тенге в фонд Вакфи Джадид, и спустя 15-20 минут после того, как я отправил деньги, мне сообщили из школы о том, что правительство выделило мне 100 тысяч тенге за то, что я воспитываю одного сироту, и у меня много детей. И таким образом Всевышний Аллах укрепил мою веру, сразу же вернув мне больше, чем я пожертвовал». В еще одной бывшей республике СССР, Кыргызстан, живет наш друг по имени Урмат Сахиб. Он работает на золотодобывающем предприятии, и он раз в 6 месяцев платит свои взносы. И в прошлом году, за вторую половину года, он заплатил на 6000 сомов больше своего обещания. И когда его спросили об этом, он ответил, что сейчас во всем мире инфляция, из-за которой расходы общины тоже увеличились, и поэтому он решил заплатить больше, чем он обещал. И в этом году, когда он заплатил за первое полугодие, он заплатил еще на 6000 сомов больше, и таким образом он заплатил почти на 40% больше, чем он обещал. Одним словом, это является примером обретения довольства и благоволения Всевышнего Аллаха. Ему никто не говорил об этом, но он сам, с учетом нужд общины, принял решение пожертвовать больше, в то время как люди говорят: «Почему вы спрашиваете у нас о пожертвованиях?» Мы не спрашиваем у них, мы только говорим им: «Жертвуйте ради распространения послания Аллаха». С Филиппин, которая является еще одной из далеких стран, наш миссионер пишет: глава Маджлис Худамуль Ахмадия рассказал, что он заплатил свой взнос в фонд Вакфи Джадид согласно своему обещанию, однако у него возникла мысль увеличить сумму своих взносов до конца года. И таким образом он заплатил 1000 песо от имени своих покойных родителей и тестя. Он рассказал, что в то время он работал по контракту в местном муниципалитете менеджером по снижению рисков. И после новогодних каникул, когда он вышел на работу, мэр города перевел его на постоянную работу и увеличил его зарплату в 2 раза. Хотя он уже 4 года работал там по контракту, и несмотря на то, что он многократно просил их предоставить ему постоянную работу, они не предоставляли ему постоянной работы. Он сказал:
Я уверен в том, что Всевышний Аллах одаривает выше предположений, и то, что я получил постоянную работу, является результатом моих пожертвований. जबकि मैं गुज़श्ता 4 साल से कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर रहा था और बार बार दरख्वास्त के बावजूद भी मेरी नौकरी पक्की नहीं होती थी। अब कहते हैं मुझे तो यही यकीन है कि ये जो कुर्बानी मैंने की है उसी का समर है और यकीन खुदा ताला हमारे वहम व गुमान से भी बढ़कर Наш миссионер из Камеруна пишет: कैमरून अफ्रीका का एक मुल्क है। один юноша по имени Юсуф принял Ахмадият. Он бедный человек и зарабатывает на жизнь, работая на мотоцикле в качестве такси. Он рассказал, что когда он принял Ахмадият, он стал понемногу жертвовать по призыву миссионеров, и благодаря этому его положение стало улучшаться. Он сказал: благодаря этому мое сердце обрело спокойствие, и все в жизни стало легче. И теперь мое сердце удовлетворено моим пожертвованием, и я решил, что буду жертвовать не только в фонд Вакф Джадид, но и в другие фонды, поскольку пожертвования являются благословенными и для меня, и для членов моей семьи. Благодаря имаму Махди, мир ему, я обрел душевное спокойствие, и я очень рад и доволен этим. Таким образом, Всевышний Аллах создает помощников. कि मुझे रूहानी सुकून मिला है और मैं बहुत खुश और मुतमईन हूँ। Из Танзании, страны в Восточной Африке, из региона Рамума, один молодой человек по имени Малави пишет: रवूमा रीजन के एक नौजवान «Мне 27 лет, и я являюсь свидетелем многих благословений и пожертвований. Я занимаюсь сельским хозяйством, и я продал свой урожай в государственную закупочную организацию и решил пожертвовать прибыль, полученную от этого урожая, в фонд Вакф Джадид. И я мог бы немного подождать и продать свой урожай подороже, но в этом случае я не смог бы заплатить свой взнос. Когда я обратился к этой закупочной организации, они заплатили мне по более высокой цене, чем была цена закупки на тот момент. И они сказали мне, что я мог бы придержать свой урожай, как делают другие, чтобы позже продать его за более высокую цену. И они решили наградить меня за мою честность. उससे मुझे ज़्यादा कीमत मिल गई जिससे मैंने चंदा खरीदी अदा कर दिया। Таким образом, я смог оплатить свой взнос вовремя, и я считаю, что Всевышний Аллах вознаградил меня за мое доброе намерение, чтобы я с легкостью мог совершить пожертвования на Его пути. नीयत का फल दिया है ताकि मैं बआसानी इसकी राह में कुर्बानी कर सकूं। किर्गिस्तान Еще один друг из Кыргызстана по имени Розамат Сахиб пишет: कहते हैं фонд Вакф Джадид имеет большое значение, и мое знакомство с ним тоже очень интересно. इससे मेरा तारुफ भी बहुत दिलचस्प है। Я помню, когда я впервые познакомился с Ахмадиятом, я спросил миссионера, каким образом оплачиваются все расходы общины, и миссионер подробно рассказал мне об этом. И он рассказал об институте Ахмадийского халифата и пожертвованиях в фонд Вакф Джадид и в другие фонды. И о подобной финансовой системе я до этого нигде не слышал. Я впервые услышал об этой системе. И затем, в период 4-го халифа обетованного Мессии, я принес баят, обет верности, и начал ежемесячно совершать пожертвования, и всю свою жизнь я видел благословения, связанные с пожертвованиями. दौर में बैत करने के बाद हर महीने चंदा देना शुरू कर दिया और सारी जिंदगी चंदे के बेइंतहा До принесения баята я со своей семьей жил в съемной квартире, и мы жили очень трудно. Я работал в разных местах, но наше положение было очень тяжелым. У нас не было никакой собственности, и у нас не было никаких постоянных доходов. Однако, благодаря пожертвованиям, по милости Аллаха, я построил себе дом и работаю на постоянной работе, и работа не трудная, но я получаю хорошую зарплату. И всю эту милость Всевышний Аллах оказал мне благодаря моим пожертвованиям. Старший миссионер из Того, Западная Африка, пишет: у одной женщины, мусульманки Ахмади, не было денег для уплаты взносов в фонд Вакф Джадид,
она выращивала овощи в огороде для личного употребления. И она собрала урожай овощей, пошла на базар и продала их, чтобы выполнить свое обещание на пути Аллаха. И таким образом она оплатила свои взносы в фонд Вакф Джадид. Этот пример подобен примеру сподвижников, которые ходили на базар и зарабатывали для совершения пожертвований. И это также подобно примеру Хафиза Муинуддин Сахиба, который все, что ему дарили, отдавал в качестве пожертвований. Еще у одного мусульманина Ахмади по имени Хамза Сахиба не было денег для уплаты взносов в фонд Вакф Джадид. У него были куры, он продал 9 кур и пожертвовал полученную сумму в качестве чанды взноса в фонд Вакф Джадид. Одним словом, эти бедные люди совершают пожертвования только ради Всевышнего Аллаха, и они напоминают и оживляют в памяти пожертвования людей прошлого. Мусульманин Ахмади по имени Иман Хидаят из Индонезии пишет: «Я являюсь мусульманином Ахмади с рождения, и как член общины я всегда платил взносы, и это стало уже самой привычкой. Тем не менее, я не участвовал в пожертвованиях в фонды Такрики Джадид и в Вакфе Джадид, но мои братья-мусульмане Ахмади обратили мое внимание к этим двум взносам и сказали, что нам необходимо совершать пожертвования не только из-за того, что мы являемся членами общины, а для того, чтобы обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. И после этого во мне появилось желание платить взносы в фонды Тахрики Джадид и Вакфи Джадид, и после того, как я начал участвовать в пожертвованиях в эти фонды, я ощутил в себе хорошие изменения. И я ощущаю себя находящимся близко к Богу, и теперь мне поручили обязанности в общине, и Всевышний Аллах благословляет мой удел. Благодаря пожертвованиям я в большей степени увидел исполнение слов Всевышнего Аллаха о том, что если вы приближаетесь ко мне, идя ко мне, то я устремляюсь к вам навстречу. Из города Мельбурн, Австралия, один мусульманин Ахмади пишет: «За несколько недель до конца финансового года в Вакфе Джадид состоятельные люди были призваны к тому, чтобы они заплатили на $5000 больше своего обещания. И я заплатил на $4000 больше своего обещания, у меня больше не было денег, но в моем сердце было большое желание заплатить на $5000 больше. И возвращаясь из мечети после пятничной молитвы, я молился об этом. У меня маленький бизнес, и в один из дней я вышел из офиса на обеденный перерыв и продолжал возносить мольбу о том, чтобы я смог принять участие в этом призыве, и Всевышний Аллах одарил меня этой возможностью. После обеденного перерыва, когда я пришел в офис, мой партнер по бизнесу, который является христианином, зашел в офис, закрыл за собой дверь, пожал мне руку и сказал: «У нас отличная новость». И он рассказал о ней подробно, сказав: один наш клиент попросил открыть для него новый бизнес и готов заплатить за это $30 000, из которых $15 000 мы можем разделить между собой. И я понял, что таким образом моя мольба уже принята, и я рассказал своему партнеру о своей мольбе и о том, как Всевышний Аллах ответил на мою мольбу и помог мне. На это мой партнер сначала сказал мне, что $5000 – это большая сумма для благотворительности. И в конце концов он сказал, что благодаря твоей мольбе я тоже получил прибыль, и он предложил половину этой суммы от себя. Однако я сказал ему, что есть много других благотворительных дел, в которых он может участвовать, но в этот благотворительный фонд я внесу свои $5000. Одним словом, Всевышний Аллах принял мою мольбу и оказал мне свою милость, исполняя мое желание. Фиджи также является одной из далеких стран. Живущий там новообращенный мусульманин Ахмади по имени Зайнуль Бек принес баят 2-3 года назад. Сначала он участвовал в пожертвованиях, внося незначительные суммы.
Но затем он начал участвовать в пожертвованиях, платя взносы Чанда-Ам, и в этом году, прослушав мои проповеди, он узнал о важности системы общины и финансовых пожертвований. И он сам увеличил сумму своих обещаний в фонды Вакфи Джадид и Тахрики Джадид в 10 раз и выполнил свои обещания. И также он еженедельно регулярно платит взносы Чанда-Ам в размере 1/16 своих доходов. И он рассказал: «После того, как я увеличил свои взносы, в моей работе происходило только развитие, и с января 2024 года, иншаллах, моя зарплата увеличится. Если кто-то хочет узнать о благословении пожертвований, то пусть он узнает об этом у меня». Миссионер из Микронезии пишет: новообращенного мусульманина Ахмади по имени Сайман Сахиб призвали к совершению финансовых пожертвований. И ему сказали, что пожертвование – это не налог, а средство обретения любви Аллаха, и Всевышний Аллах назвал их хорошим заемом. И после этого он начал еженедельно совершать пожертвования, и спустя некоторое время он рассказал, что раньше он ходил в церковь, и там он совершал пожертвования. Однако в его жизни не происходило никаких изменений. Но сейчас, после того, как он стал мусульманином Ахмади и стал жертвовать на пути Всевышнего Аллаха, Всевышний Аллах удивительным образом стал удовлетворять его нужды. Он сказал: «Иногда, когда я нуждаюсь в деньгах, кто-то приходит ко мне и дает мне деньги, а иногда, когда не хватает пищи, Всевышний Аллах наделяет меня оттуда, откуда я не ожидаю». Таким образом, Сайман Сахиб жертвует выше своих возможностей. Мир Сахиб из Танзании пишет: один мусульманин Ахмади по имени Башир Сахиб от себя и от своей семьи пожертвовал 40 тысяч шиллингов, и его супруга сказала ему: «Наше состояние не настолько хорошее, почему вы пожертвовали такую большую сумму?» Он ответил ей: «Не беспокойся, Всевышний Аллах никогда не позволит стать тщетными пожертвования на его пути. Он обязательно вернет большее». И спустя несколько дней он сделал 2-3 работы, посредством которых он заработал намного больше, чем он пожертвовал. И он сказал, что он и до этого понимал важность пожертвований, и теперь и его супруга увидела благословение Чанды, и благодаря этому ее вера также укрепилась. Национальный секретарь фонда Вакфи Джадид общины Германии пишет: один наш студент из общины Майнца подал заявку на получение государственной стипендии, и он написал, что у него началось обучение в следующем семестре, и у него не хватает денег на оплату учебы. И в то же самое время финансовый год Вакфи Джадид также подошел к своему концу, и ему нужно было заплатить взносы в фонд Вакфи Джадид, выполняя свое обещание. И он надеялся на получение государственной стипендии, однако он получил отказ. Тем не менее, он оплатил свои взносы, уповая на Аллаха, и он на отлично завершил учебу в семестре, и после этого на его счет пришла сумма в размере 4000 евро, которую ему прислало государственное учреждение, которое раньше ему отказало. И он сказал: «Я верю, что это произошло только благодаря моему пожертвованию на пути Всевышнего Аллаха». В одном поселении в Индии под названием Саматвари живет мусульманин Ахмади по имени Сирадж Сахиб. И он сказал, что он своими глазами видел благословение Всевышнего Аллаха. Он написал, что у него были долги в уплате взносов в фонд Вакфи Джадид из-за ковида, и за 2-3 года его дрова из-за дождей промокли, и покупатель, с которым они договорились о покупке этих дров, не заплатил ему согласно договору. И он стал искать другого покупателя, но не нашел. Он написал:
Затем ко мне пришел инспектор фонда Вакф-и-Джадид, и он попросил меня оплатить мой взнос в фонд Вакф-и-Джадид. И я сразу же заплатил 2000 рупий, и спустя 2 дня пришел тот же самый покупатель, с которым мы уже договорились, и он заплатил мне 20 тысяч рупий и забрал все дрова. И я верю, что только благодаря пожертвованиям Всевышний Аллах вернул мне 20 тысяч рупий. В ином случае, те дрова, которые лежали у меня уже давно, могли бы просто пропасть. Одна женщина из Канады пишет: в первую неделю года, когда Хузур объявил о начале нового финансового года фонда Вакф-и-Джадид, у меня сразу же появилось желание сделать пожертвования за себя и за своих детей, но когда я посмотрела на свой счет, он оказался пустым. И я вознесла мольбу: «О Аллах, создай средства для моего пожертвования из своего сокровенного». И спустя несколько дней на мой счет пришло $300, и это было ровно столько, сколько я хотела пожертвовать. И я сразу же пожертвовала их и поблагодарила Всевышнего Аллаха. Еще одна женщина из Канады пишет: «Я пожертвовала больше, чем я обещала. И на следующий же день из налогового департамента мне пришел чек на сумму $750, и это была ровно такая же сумма, которую я пожертвовала». Одна новообращенная мусульманка Ахмади из Танзании по имени Амина рассказала, что после того, как она стала мусульманкой Ахмади, она узнала, что в отличие от общин других мусульман, в общине действует другая финансовая система. В общине за каждый взнос выдается квитанция, которую в других общинах никто не дает. В ноябре Муалим Сахиб обратил наше внимание на уплату взносов в фонд Вакф-и-Джадид, и я пожертвовала в этот фонд все деньги, которые у меня были. Мы не являемся состоятельными людьми, и моя дочь была в положении, и нам были нужны деньги на ее роды. Вечером после молитвы Иша мне позвонил человек, который взял у меня деньги в долг, и после этого перестал общение со мной. И я уже забыла об этих деньгах. Но он позвонил мне и попросил прощения и объяснил причину невозврата своего долга. И он вернул мне 2000 шиллингов. И, отказываясь от своих нужд, я пожертвовала на пути Аллаха, и Аллах помог мне. И затем ей пришлось отвезти свою дочь в больницу, и по милости Всевышнего Аллаха она получила необходимую помощь. Посмотрите, как Всевышний Аллах создает такие мысли относительно пожертвований в новообращенных, и это является отличительным признаком мусульман Ахмадии. Нигер тоже является одной из далеких стран, и в настоящее время положение в Нигере тоже является очень плохим. Наш местный миссионер посетил район Муради, и там он призывал людей по возможности принять участие в пожертвованиях в фонд Вакф-и-Джадид. Там встал некий мусульманин не Ахмади и сказал: «Вы просите деньги у бедных людей, в то время как экономическое положение нашей страны очень ухудшилось. Другие исламские организации дают нам что-то, в то время как вы просите у нас». Муалим Сахиб написал: один мусульманин Ахмади и ответил ему с большой страстью:
Несомненно, другие исламские организации приезжают, помогают нам и делают благотворительные дела, но ни одна благотворительная организация не учит нас исламу. Они совершают благотворительные дела и уходят, в то время как Ахмадийская мусульманская община учит нас исламу. И этот Муаллин Сахиб пришел не для того, чтобы собрать с нас деньги. Напротив, он пришел, чтобы вдохнуть в нас дух жертвенности, тот дух, который проявили сподвижники в эпоху святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, и посредством которого мы обретем награды и в этом мире, и в будущем. Одним словом, это понимание пожертвования, которое Всевышний Аллах создает в них после принятия имя Ахмадията, заключающееся в том, что для того, чтобы обрести довольство Аллаха, необходимо совершать пожертвования. И в результате этого Всевышний Аллах оказывает им еще больше своих милостей. И услышав этот ответ, немусульманин Ахмади замолчал. Одним словом, Всевышний Аллах одарил обетованного Мессию, мир ему, такими людьми. Список таких людей очень длинный, и для меня было бы очень трудно сделать выбор, о ком из них рассказать и о ком нет. С учетом времени я выбрал лишь нескольких из них. И те, о ком я не упомянул, тоже являются искренними и преданными. Они совершили пожертвования ради угождения Всевышнему Аллаху, и Всевышний Аллах не остается в долгу. Он принимает их пожертвования и укрепляет их веру. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, в одном месте изрек: «О мои любимые друзья! Я уверяю вас, что Всевышний Аллах одарил меня истинной страстью для сострадания к вам, и Он одарил меня истинным знанием для увеличения вашей веры и глубоких знаний. Вы и ваши потомки нуждаетесь в этих глубоких знаниях. Я готов принять то, чтобы вы помогали в религиозных делах из вашего чистого имущества. И каждый человек, поскольку Всевышний Аллах одарил его возможностями и силой на этом пути, не должен отказываться от этого, и он не должен отдавать предпочтение имуществу перед Аллахом и его пророком, мир ему и благословение Аллаха. И затем я, по возможности, посредством своих писаний распространю эти знания и благословения, которыми одарил меня Святой Дух Всевышнего Аллаха в странах Азии и Европы. Одним словом, дело распространения ислама посредством Хазрата обетованного Мессии, мир ему, благодаря пожертвованиям продолжает осуществляться. Бедные мусульмане Ахмади Африки по причине нехватки средств, несмотря на свои пожертвования, не могут осуществить дело распространения и проповедования ислама в своих странах должным образом. Поэтому большая сумма, собранная в фонд Вакф Джадид в общинах богатых стран Европы и Америки, расходуется на развитие общины и на другие дела в этих бедных странах. Пусть Всевышний Аллах укрепит веру и убежденность всех людей и благословит имущество и жизни всех совершающих пожертвования, которые тем или иным образом совершают пожертвования ради общины и всегда готовы к этому. Сейчас я хочу объявить о начале нового финансового года в Вакф Джадид и представлю отчет фонда Вакф Джадид за прошлый год. По милости Всевышнего Аллаха, 66-й год был завершен и начался новый 67-й финансовый год фонда Вакф Джадид. По милости Аллаха членами общины было пожертвовано в фонд Вакф Джадид 12 миллионов 941 тысяча фунтов, то есть почти 13 миллионов. И это на 718 тысяч фунтов больше, чем в прошлом году. В этом году община Великобритании также заняла первое место. Второе место заняла община Канады. Община Канады в этом году также значительно увеличила количество жертвователей. Затем следуют общины на третьем месте община Германия, на четвертом община США, затем общины Пакистана, Индии, Австралии, община из одной ближневосточных стран, община Индонезии, еще одна община одной из ближневосточных стран и община Бельгии.
Среди общин африканских стран первое место заняла община Маврикия. Затем следуют общины следующих стран: Ганы, Буркина-Фасо. Несмотря на то, что положение Буркина-Фасо нестабильно, община этой страны заняла третье место. Затем следуют общины Танзании, Нигерии, Либерии, Гамбии, Мали, Уганды и Сьерра-Леоне. Общее количество людей, совершивших пожертвования в этот фонд по всему миру, достигло 1 миллиона 550 тысяч человек. По милости Всевышнего Аллаха, количество участников стало больше, чем в прошлом году, на 44 тысячи человек. Общины, которые приложили больше усилий для того, чтобы больше людей участвовало в пожертвованиях в этот фонд, на первом месте община Канады, затем общины Танзании, Камеруна, Гамбии, Нигерии, Гвинеи, Бисау и Конго-Киншаса. Первые 10 общин Великобритании по общей сумме пожертвований. На первом месте община Фарнем, на втором – Вустер-Парк, на третьем – община Уолсал, на четвертом – Олдершот, пятом – Исламабад, шестом – Джеллингом, седьмом – Южный Чаем, восьмой – Чаймаш, девятом – Йель, десятом – Хэнслоу Саут. Первые 5 общин региона Великобритании по сумме пожертвований – община мечети Байтуль-Футух, Исламабад, община Мидленса, община мечети Фазл и община мечети Байтуль-Ихсан. Первые 10 общин по сумме пожертвований детей. Первое место занял Южный Олдершот, затем Фарнем, затем Северный Олдершот, Исламабад, Рохамптон, Йель, затем Южный Чем, Северный Манчестер, Западный Бирмингем, Южный Брэдфорд. Первые 5 небольших общин по сумме пожертвований – долина Спен, Китли, Северный Уэльс, Нортгемптон и Суанси. Первые общины регионов Канады по общей сумме пожертвований – Вон, Калгари, Пис-Виллидж, Ванкувер, Брэмптон-Вест и Торонто. Первые 10 общин Канады по общей сумме пожертвований – Восточный Милтон, Западный Милтон, Хэмилтон, Западный Эдмонтон, Западный Дурхэм, Западная Оттава, Реджайна, Иннисфейл, Аббортсфорд, Ньюфаундленд. Первые 5 районов Канады по общей сумме пожертвований детей – Вон, Пис-Виллидж, Западный Торонто, Ванкувер, Калгари и Миссисага. Первые 5 общин Канады по общей сумме пожертвований детей – Западный Дурхэм, Западный Милтон, Хадика Ахмада, Сад Ахмада, Монреаль, Горный Хэмилтон. 5 главных районов общины Германии по общей сумме пожертвований – Гамбург, Франкфурт, Висбаден, Гроссграу и Ридштадт. Первые 10 общин Германии по общей сумме пожертвований – Рёдермарк, Ротгау, Нидда, Фридберг, Флёрсхайм, Нойс, Майнц, Махдиабад, Оснабрюк, Берлин и Кобленц. 5 главных районов общины Германии по общей сумме пожертвований детей – Дитценбах, Южно-Западный Гессен, Рейнланд-Пфальц и Вестфалия. Первые 10 общин США по общей сумме пожертвований – Лос-Анджелес, Мэриленд, Северная Вирджиния, Сиэтл, Силиконовая долина, Бостон, Остин, Ошкош, Миннесота и Портленд. Первые 10 общин США по общей сумме пожертвований детей – Сиэтл, Лос-Анджелес, Мэриленд, Южная Вирджиния, Кливленд, Астон, Силиконовая долина, Ошкош, Индиана и Сион. Среди общин в Пакистане по сумме пожертвований взрослыми в фонд Вакф-и-Джадид первое место заняла община Лахора, второе – Рабвы, третье – Карачи. А что касается общин округов Пакистана, то первое место занял Исламабад, второе – Фейсалабад, далее Гуджраваля, Гуджрат, Саргода, Умаркот, Мултан, Хайдарабад, Мирпур-Хас и Дера-Гази-Хан. Что касается пожертвований детей, то на первом месте находится община Лахора, на втором – община Рабвы и на третьем – Карачи. Первые 10 округов Пакистана по общей сумме пожертвований детей следующие. Первый – Исламабад, затем Фейсалабад, Наравал, Саргода, Умаркот, Мирпур-Хас, Гуджарат, Хайдарабад, Шейхупура.
В Пакистане валюта подверглась сильной инфляции, но несмотря на это, они значительно увеличили уровень своих пожертвований. Первые провинции Индии по общей сумме пожертвований — Керала, Тамиль-Наду, Джамму и Кашмир, Телангана, Карнатака, Ориса, Пенджаб, Западная Бенгалия, Дели, Махарашта. Первые крупные общины Индии по общей сумме пожертвований — Хайдарабад, Кув-Эмбетур, Кадьян, Каликат, Мангери, Бангалор, Мелапалаям, Калькутта, Куралай, Керинг. Первые общины по общей сумме пожертвований в Австралии — Мельбурн, Лангварин, Касл-Хилл, Марсден-Парк, Ист-Логан, Мельбурн-Бервик, Пенрид, Перт, Мельбурн-Клайд, Параматта и Аделаида-Уэст. Пусть Всевышний Аллах благословит имущество и жизни всех, совершающих пожертвования. Я постоянно обращаю ваше внимание на молитвы за палестинцев, не забывайте о них. Старайтесь в своих кругах высказаться в пользу палестинцев и информировать людей, и особенно политиков, о правах палестинцев, как я уже говорил об этом. Похоже, что Израиль собирается полностью отказаться от всех пределов справедливости. Они фактически отправили своим военным приказ, что война будет продолжаться в течение 24 года. Да смилуется Всевышний Аллах над палестинцами. И сейчас также начали говорить о том, что существует угроза распространения войны по всему региону, что может привести к мировой войне. Они уже начали бомбить окрестности Бейрута, и они только усиливают свои действия. И несмотря на то, что правительство США советует им уменьшить интенсивность своих военных действий, похоже, что это тоже только пустые слова, и они не имеют никакого влияния. Похоже, что их реальной целью является полностью искоренить палестинцев в Газе и захватить эту землю. Пусть Всевышний Аллах смилуется над палестинцами и мусульманами и дарует разум мусульманам, чтобы они обратили свое внимание к зову имама времени и вняли ему. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر